При износе вот этой вот шейки на корзине между звездочкой, шестеренкой, ну, храпового механизма, этой шейкой получается люфт. И даже если вы наклепаете новый храповый механизм, все равно будет проскакивать кикстартер при заводке, особенно на планетах, так как здесь очень большое усилие надо, особенно при хорошей компрессии. Я взял, значит, эту шейку на корзине, проточил до диаметра 33,5 и напрессовал на нее обойму, расточенную от 306 подшипника, внутренняя обойма 306 подшипника. Сделал это с небольшим натягом 2/3, потому что обойма от подшипника довольно-таки тонкостенная, 2 мм, и она хрупкая, ее может рвануть при большом натяге, ну, треснет может. Потом эту обойму в сборе с корзиной проточил до диаметра 36-56 и уже под этот диаметр расточил шестерню храпового механизма. Расточил с небольшим зазором, где-то 5-7 соток, чтобы ее, ну, не приклинивало, так как это чревато. И люфта у нее, как видите, немножко, чуть-чуть вообще бокового. Поэтому, я думаю, должно работать нормально. Вот такой способ ремонта храпового механизма. Это корзинка с моего PS. Говорят, от последних К16. По диски ЧЗ. Кроссовые.